Ну вот, вентилятор будете снимать. Ты уже полностью его вытащил, но на проводе там все равно его не снять. Клемму-то я снял. Ну вот, вентилятор. Я вот от звука, от этого свистящего, зачистил здесь, где терло. Сам вентилятор вот почистил. Здесь зачистил. Но причина пока такая. Будете когда снимать вентилятор, он здесь стоит на резиновых подушечках. 4 резиновые подушечки. Увидите, будете вставлять его обратно туда. С этой стороны, чтобы он сел. Он сидит мягко. Чтобы он сел, вот эти вот подушечки, вынимайте их. То есть вы будете вставлять, а они не выйдут отсюда. Здесь просто так вот подцепляйте они, чтобы защелка была. Защелкнулась. Резиновая подушечка защелкнется на пластмассе. У меня получилось. Я думал, пока это нереально было. Думаю, что тут делать? Думаю, все нафиг. Этот вентилятор новый, что-то психовать. Да нет, просто все тут сидишь, думаешь. Резиночки пук-пук каждую. Отщелкнул. Все, он встал на место. Ну, кому интересно, тут полезет. Кому не интересно, купит новый. Как бы, пацаны, все логично. Каждому свое. Всем удачи. Добра.